Друзья, привет! Приехал сейчас на купленный дом для диагностики. Дом у нас такой небольшой, из ракушечника. То есть здесь парадная дверь в дом, имеется такой сад. Имеется мансардный этаж. Первый этаж из ракушечника. И фронтонные стены тоже из ракушки. Сейчас вам покажу. Вот наш фронтон с этой стороны и с той из ракушки. Сейчас покажу вам внутреннюю планировку. Мы попадаем в такую кухню, то есть не маленькая кухонька, какая мебель. Здесь большой гостевой зал и имеется лестница на второй этаж. Минус в том, что здесь маленький проем. И с моим ростом мне приходится, вот видите, нагибаться. Вот. Здесь все обшито плитой USB. Вот здесь колонна, видимо, вот такой проем. Здесь находится одна комната и слева у меня вторая. Также все зашито USB. Суть задачи клиент попросил определить, что здесь нужно сделать для дальнейшей отделки. Вот. Визуально здесь, скажем так, ничего не видно, никаких дефектов в этой комнате. То есть все зашито, все герметично. Идем в следующую комнату. Здесь уже стенку разобрали, то есть сняли плиту USB. А слева у нас такая красота. Точно так же и справа. Посмотрите. Перед покупкой клиент обращался, и я ему давал полную консультацию о том, что нужно провести, какие манипуляции перед самой покупкой дома. Так как цена очень была заманчива, его этот дом заинтересовал, но он не мог предположить то, что сейчас ему нужно будет выполнить. Здесь утепление всего 50 миллиметров. Посмотрите, сквозняк, никакой ветрозащиты, пароизоляции, вообще. Потолок у нас тоже из бруса 50 на 100, утеплитель 50 миллиметров. Как всегда я говорил и буду говорить об экономии. Клиент знал, сколько будет стоить ему новый дом. Он нашел этот подходящий. То есть по факту он сэкономил 1 миллион. А головной боли он набрался ого. Потому что весь этот этаж полностью, все эти перегородки нужно разбирать. Потолок демонтировать. Всю обрешетку это убирать. И утеплять все это по-новому. Ветрозащита, пароизоляция. На стены здесь просто набита доска. Вот, ну, про уровень я ничего говорить не буду даже. И было все это зашито плитой USB. Я здесь был уже после покупки, после того, как выполнили сделку. Запах стоял неимоверный, ужасный. И я ему порекомендовал все это USB снять и зашить все это гипсокартоном. Но то, что здесь творится, никто не предполагал. Но то, как проверить, я ему говорил перед сделкой, ему говорил, найти маленький кусочек плиту USB, который можно открутить для того, чтобы посмотреть, что там внутри. И вам того советую, если вы покупаете вторичку, если хозяин данного дома согласен на то, чтобы вы его вскроете для того, чтобы посмотреть, что там внутри, то значит уже есть надежда на то, что там выполнена работа качественно. Потому что здесь нужно все разбирать полностью. Все разбирать и переделывать. Поэтому, друзья, заманчивая низкая цена приводит вас, потому что вы покупатель, вы заказчик, приводит вас к многочисленным непредвиденным затратам. Будьте внимательны. Так, казалось бы, все здесь хорошо. Там еще пристроечка есть. Но по факту
ничего хорошего. Вот дом стоимостью 3 миллиона. 3 миллиона, а новый дом ему обошелся бы по площади в разы больше, чем этот. С фасадом, с внутренней отделкой почувствую. Ну, 4,5-5. Сейчас 3 миллиона, плюс это все разобрать. Ну, где-то в районе 1,5 он потратит. Я просто буду консультировать. Сюда браться я не буду. За переделки я не берусь. По итогу, что тех же 4,5 миллиона человек выбросит. Друзья, будьте бдительны.